почему подписали контракт? Военные. В любой стране есть военные. Мне нравится эта профессия. А давно подписали контракт? Два месяца. Два месяца назад? Да. А вы знаете, что вас может, могут отправить на войну? Или вам обещали, куда вы пойдете? Ну, нам ничего не обещали. Это ну, здесь, видите, такой момент, здесь ну, в плену, например, да, вот в плен попали. Mm -hmm. Со мной там 20 человек в плен попало, ранено, да, и все говорят, mm -hmm. мы врачи, мы водители, я один там штурмовик. Да? Mm -hmm. вот, здесь в плену просто все уже не хотят мириться со своей участью. Да? Поэтому никто не собирался здесь не воевать, никто не собирался здесь ничего. Вот, они обменивают ваша страна, ваша страна, они обменивают только тех, кто без боя поздавались там в плен а вот нормальных там, я не знаю, может мы, на самом деле, может наша страна неправильная, войну идет или еще что-то, но ну, политика, да, за политику я не буду говорить, но как солдат будут так разговаривать. Нормальных воинов, кто до последнего сражался, здесь оставляют, не выдают нашей стране, понимаете, а просто это познавались всех меняет понятие. Тоже не воспринимает, что я с 810-й бригады с морской плавы. Единственное подразделение на курском направлении, в котором никто не добровольно в плен сдался. У нас два взвода больше, было шаши. Мы по не подготовлены. Уже ну, наша бригада четыре раза уже на всех направлениях разбивала. Особенно Срочники говорят, поменяйте раз на бойцов Азова, например, например, бойцов Азова в плен была 810-я бригада, чтобы вы понимали. Сейчас срочников нам офицеры, всех, кто с поднятыми руками вышли, по 100 человек в плен поздавались, их обменивают. Но парней на самом деле кто, короче, ну, ну уже в плену, да, как сказать, здесь уже в полный голос не поговоришь. Почему? Ну, а как, ну, что, что здесь свою, по своей позиции уже какие-то, ну, про это, что, в таком положении находишься. Просто хотя бы из уважения, не знаю, к да. я думаю, с этой стороны соли сесть, то, что здесь осталось? Вот со мной было 20 раненых солдат. Я вывозил на 5 гражданских машин. Ну, сзади 5 гражданских машин было со мной. И раненые солдаты, эвакуации Последние, кто оставались, я последних выводил. С московской пехоты. Когда я попал в засаду, до да, последнего патрона, настреливался, ранение в руку получил. Автомат И Так в плен попал. У нас брали в плен в штурмовики, сами парни, например. вот Нас спецназ ВДВ брал. Отношения вообще от них было идеально. Свои. Парни ваши на ЗОВ стали как мужчины, до последнего сражались. Дай, дай Бог, в они положились, чтобы они домой Я лично, не то, что в плену находился, а вообще я желаю, чтобы любой воин, кто до последнего бился, как парни с ЗОВа, чтобы они к себе домой кинулись. А в приоритете наша страна тяжело выдает их, как хороших воинов.